Ежедневно на улице мы встречаем сотни прохожих. Все они спешат по своим делам, практически не замечая друг друга. А если вглядеться в лица людей? Грустные, довольные, влюбленные, озадаченные. У каждого из них своя история. Но маленький город тем и хорош, что одного и того же человека вы наверняка встречали на своем пути, может, даже не раз. Где он живет, кто его семья, какая у него работа. С каждым разом возникает множество обыденных вопросов к этому, казалось бы, мимолетному человеку на вашей дороге. И невольно начинаешь думать, а может, повстречался он тебе не зря? Так получилось и с героиней нашей передачи, Марией Васильевной Филипповой. Мы познакомились случайно на съемках обычного новостейного сюжета. Ее любознательность, искорка в глазах и почтенный возраст, за которым наверняка остались трогательные воспоминания минувших дней, не оставили нас равнодушными. И напросившись к ней в гости, мы узнали еще одну непростую судьбу нашей горожанки. Здравствуйте, проходите, пожалуйста, жду вас, проходите. Встретив нас, Мария Васильевна пошла дальше хлопотать на кухне, приговаривая, что гостям рада всегда. Так уж сложилось в жизни, что она постоянно была окружена людьми, все время находилась в общении, а потому вести задушевные беседы очень любит. Ее история началась в 1936 году. Родилась она в Баймаке. Год спустя родители переехали в Магнитогорск. Воспитание, работа, семейные хлопоты – все шло, как и у всех советских граждан, своим чередом, пока не настала война. На тот момент ей было 5 лет. Я отлично помню, как отца забирали на фронт. Я помню, как мы шли, и стояла полуторка. И мама меня за руку вела. И я вот помню, что он встал на колесо и перекинул ногу в машину и ушел на фронт. Это был 41 год, осень. А в 42 году, 3 января, он погиб в Карелии. Погиб. И мы остались, нас было 3 детей у мамы, 1 умер, маленький, нас так 2 до конца и осталось. Сейчас он и старший умер, я одна сейчас. И вот теперь 45-й год. А брат, ему было 15 лет, он сбежал на фронт отомстить за отца. Тогда, в 40-х, страх и ужас войны был настолько сильным, что казалось, это не забудется никогда. Мама в то время работала в пожарной части. Все мужчины ушли на фронт, поэтому пожарное подразделение огнеборцев состояло из женщин, рассказывает Мария Васильевна. Повсюду был голод. Было голодно. Я помню, что мы брали, принесет вот такой кусочек хлеба мама, черный хлеб, значит, и мы вот так вот отщипывали, клали под язык и сосали, чтобы во рту было ощущение хлеба. Но спасало то, что мама держала корову. Держали корову, и вот это молоко, сметана, масло, это всегда у нас было, мы раздавали. Мы раздавали всем голодающим, всем соседям, просто так отдавали, потому что вот единственное, что молоко, масло, сметана всегда у нас было. Но хлеба, овощей, там как-то ни огородов, там ничего не было. А вот хлеб запомнила, как мама мне достала яйцо. И говорит, не трогай, вот когда сварим, но я не вытерпела. Мама ушла, а я это яйцо никогда не видела тогда. Я взяла это яйцо, думаю, а что там? И я его раздавила, и вот это все течет. В общем, я не попробовала яйцо, потому что было очень любопытно посмотреть, что там. Вот это я уже сколько, где-то 7 лет мне было, я узнала, что такое яйцо. Из чего состоит яйцо? Да. Она помнит и радость Дня Победы, когда незнакомые люди обнимались, целовались и поздравляли друг друга. Такого счастья на лицах я больше никогда не видела, призналась Мария Васильевна. А потом жизнь пошла своим чередом. Закончила школу, в 1951 году поступила в музыкальное училище на специальность дирижер-хоровик. По его окончании в 1955-м она попадает по распределению в Тюменскую область и начинает свою трудовую деятельность художественным руководителем Дома культуры. Тогда и происходит ее первая судьбоносная встреча. Она выходит замуж, переезжает в Новосибирск, и в 1957 году на свет появляется сын Сережа. Он станет главной радостью, а затем материнской болью на всю оставшуюся жизнь. Первый брак у Марии Васильевны окажется неудачным, и с сыном на руках она вернется к матери и отчиму, которые к тому времени перебрались в Сибай. 2 года я
с ума сходила от тоски. Мне казалось, это большая деревня. Мне не хватает театра, мне не хватает оперетты, мне не хватает оперы, мне не хватает концертов. Я в Новосибирске, я не вылазила. Это такая театралка была, что меня уже контролеры, если я билет не достану, они меня пропускали. Стул ставят, подставляли стул, и я сидела. Я смотрела, я все оперы послушала, я все балеты посмотрела. Я в драматический театр «Красный факел», постоянно новые спектакли. То есть и вдруг я приехала, здесь ничего нет, кроме мира. Это было, года 2. Мама мне говорит, ну ладно, оставляй Сережку, поезжай туда, снова в Новосибирск. Ну раз тебе здесь тоскливо. Я как подумаю, что Сережку, думаю, ну как я его оставлю, душа болит. И так привыкла. А сейчас, Леночка, это самый лучший город. Сибай. Так и осталась Мария Васильевна жить в Сибае. На дворе был 1965 год. Активистка-общественница, она сумела найти себя и на новом месте жительства. От горкома ее послали работать в ГПТУ номер 34 преподавателем эстетики. Все концерты я вела, все мероприятия проводила, все вечера я проводила. Я была лучшим политинформатором, лучшим лектором города. Я лекции читала везде. И в организациях, и в школах, и везде, и в общежитиях. Тогда меня горком направил в Уфу, в республиканскую лекторскую школу. После лекторской школы она успела закончить университет марксизма-ленинизма по политической грамотности. Параллельно Мария Васильевна училась в Магнитогорске на литературном факультете и работу при этом не бросала. Кстати, у меня хор в Сибае был лучшим хором. Мой хор открывал десятилетие города. В 40 лет открывал. И я помню, я вышла, когда в коридоры, и мне подходили люди, жали руки. Мы, говорит, никогда не слышали, что хор так может петь. 100 человек, мальчишек, девчонок, пели на трехголосии. Работа, учеба, воспитание сына. В радостях и заботах прошло 15 лет. Беда пришла, откуда не ждали. Любимый сын отправился служить на Сахалин. Эта поездка стала роковой. Город Аха на Сахалине, в ракетной шахте. Несчастный случай. Облучился, конечно. И что-то там у них на учениях случилось. Его был удар по ноге, по колену. Началась саркома. Его в Хабаровск, он 7 месяцев всего прослужил, его отправили в Хабаровск. Там срубили это нарость. На колени начала, мы срубили. Привезли в Москву в госпиталь Бурденко. Меня вызвали туда, я приезжала, его облучали. Месяц облучили и комиссовали. Ну, он приехал, восстановился в институте, но пошли метастазы. Ему отняли ногу выше колена. Я 10 месяцев пробыла с ним в онкологии в Магнитогорске. И схоронила. В 1979 году, 26 февраля, он умер. Нет ничего хуже, когда родители хоронят детей. Гибель Сережи для Марии Васильевны стала тяжелым ударом. Преподавать у студентов, парней в расцвете сил таких же, каким мог быть ее сын, она не могла. Морально было тяжело. Поэтому на долгие 5 лет она ушла от преподавательской деятельности в иную сферу. Стала управляющей хозяйством треста. Дома, санаторий-профилакторий, 6 общежитий, клуб-строитель, пионерский лагерь «Орленок». Но душа все равно рвалась в педагогику. В 1985 году Мария Филиппова устраивается работать в педагогический колледж преподавателем эстетического воспитания, литературы и русского языка. И там она остается служить своему призванию, учить юношей и девушек развиваться духовно и ценить красоту всего окружающего. Здесь наша героиня трудилась вплоть до выхода на пенсию в 1993 году. Как призналась нам Мария Васильевна, сидеть дома без дела она не представляла возможным, и поэтому ее новым увлечением и, можно сказать, смыслом жизни стали клубы «Фронтовая подруга», «Открытая книга» и «Элегия». Она писала стихи, была обладательницей шикарного голоса, и жизнь, казалось, на пенсии только начинается. Но снова судьба преподнесла неприятный сюрприз. В апреле 2004-го наша героиня проснулась парализованной. Мне надо было восстанавливаться, за мной ухаживать некому. Муж у меня умер в 1999 году, я осталась совсем одна. У меня никого нет, за мной некому ухаживать. Знаешь, Лена, как я восстанавливалась? Меня поставят к стенке, я
попросила спички, я разбросаю коробку спичек, по стенке сползаю и пытаюсь этой рукой взять спичку. Она у меня парализована. А я возьму спичку, поднимаю ее и в коробочку. И вот таким образом я 60 спичек я поднимала. На одной ноге, вторая не работает. Врачи изумлялись настойчивостью и упорству пациентки Филипповой. И она смогла. Не дала расслабиться организму и своей воле. Но следом новая беда. У нее случается инфаркт. Инвалидность второй группы. Последствия всего этого были сразу. Одна из невосполнимых – потеря голоса. Мария Васильевна так больше и не споет ни на одном концерте и встрече одноклубников. Записи ее шикарного голоса останутся лишь на кассетных и видеопленках. Хлебнуть пришлось много. Сына схоронила, потом отца, потом маму, потом мужа. И все время я одна хороню их, и хороню, и хороню. Вот. Но мне вот все друзья говорят, что я сильная. А мне кажется, нет, я не сильная. Просто у меня выхода нет. У меня нет выхода другого. А вот когда Сергей у меня умирал, я садилась перед зеркалом и говорила: надо жить, надо жить. Ты ничего не можешь сделать, надо жить. И ты сильная, ты должна выдержать. Сама себе все время внушала себе: надо жить. Мария Васильевна пережила все тяготы и невзгоды стойко. Бога, как говорится, не гневила. Значит, таков мой крест. С грустной улыбкой признается она. В мае следующего года наша героиня будет отмечать свое 80-летие. И, несмотря на возраст, до сих пор ведет активный образ жизни. Читает лекции в клубе «Добрая встреча», держит садовый участок, встречается с друзьями, пишет стихи. Оглядываясь на все прожитое, Мария Васильевна говорит: «Я счастливая женщина». Однажды мне одна очень молоденькая девочка сказала: Мария Васильевна, вы такая некрасивая, а у вас так много друзей, поклонников. Конечно, как-то меня задело, думаю, ты еще жизнь не жила, ты еще только школу кончила, ты уже можешь судить. И тогда я села и на газете сходу написала: я незаметная, я простая женщина, как тысячи других, что не блещет внешней красотой. Взгляд не остановишь на таких. Не живу я злом или обидой, и от горя глаз не опущу. Я, как все такие, не завидую счастью броских женщин, не грущу. Видела я некую красавицу, стан, походка, в общем, хороша. И мужчинам она очень нравится, ну и что? А где ж душа? Ничего за внешней красотою. Блеск, напыщенность и все впустую. Лишь любуется она собою. Не пойму и не хочу понять такую. Я не женщина из сказки и уверила себя в одном: для людей не жаль мне ласки, хоть порой мне платят злом. Кто я? Кто бы мог ответить? У кого, скажите мне, спросить? Я такая, чтобы меня заметить, меня надо знать, понять, любить.